Я сказала, что ты девчонка. Да. Блин, это кем мы до свидания. Да, пока. Приятно, что пресса посетила девчонок. Не забыла, не оставила без внимания. Мы тренировались буквально всей командой дня три, и не было много времени на подготовку. И у нас еще самая важная игра была со Словакией первая, и чуть такое было нервное напряжение. Поэтому начало было такое скомканное, много потерь, но все-таки команда показала свой результат, что много хороших игроков, и мы все-таки вернулись в игру и ее выиграли. И так же само уже последующие игры, команда была лучше.